Иногда хочется легкости, воздушности и прозрачности в елочных игрушках. Итак, давайте сегодня зальем такую. Использую Эликва универсальная, выливаю ее в молд, куда уже высыпала блесточки. Далее укладываю цветочки. Цветы можно использовать абсолютно любые, подходящие по размеру. У меня не будет никакой подфановки, как я уже сказала, хочу игрушку прозрачную. Посмотрите, какая потрясающая змейка в центре. Вытаскиваю свою заливочку из молда. И вот что у меня получилось. Осталось немножко задекорировать саму змейку, залить финишный слой с изнаночной и с лицевой стороны, и игрушечка готова.